газ Харьков представляет газоблонное оборудование компании Stag. Установлено на автомобиль Таурех V842 FSM. Сейчас рассмотрим подкапотное пространство. Итак, двигатель 4.2 V8. Это непосредственный впрыск. Здесь мы наблюдаем форсунки Хана. Это нового образца форсунки. редуктор в этой комплектации KME Gold. Он установлен под крылом вот в этой зоне автомобиля. То есть сейчас мы непосредственно его не увидим, но если, в принципе, заснять, то можно что-то увидеть через решетку. Вот. Будьте обратите внимание. Видно? Да, видно. И блок управления непосредственно блок управления 100 400 dpi установлен вместе стандартного блока управления двигателем вот в этой зоне его часть мы можем наблюдать Идем теперь к багажному отделению. Итак, здесь у нас стандартная комплектация по желанию клиента – это баллон 42 тор. Вот так он выглядит. Устанавливается он на место запаски, пол укладывается ровненько, никаких вопросов. И запаска у нас в чехле находится, непосредственно в багажнике. Да. Теперь перейдем к заправочному устройству. В автомобиле Таурех очень удобно, он устанавливается в лючок, то есть вот так вот. И выглядит таким образом. Это традиционное место установки для него. Традиционно увидимся на дороге, чтобы оценить его характеристики, динамики и поведение автомобиля. Снова здравствуйте. Напоминаю, у нас Таурех V842 FSI на газу система стах 400 dpi, то есть это газобензиной вариант. 20% бензин, остальной газ. Сейчас автомобиль находится в режиме газа. И мы смотрим его разгон на газу автомобиль. на газу. Сейчас мы разворачиваемся для чистоты эксперимента едем на тот же участок дороги. Пока вот перемещаемся, хотелось бы отметить, что стах 400 DPI на двигателе BAR. 4.2 FSI, это Audi Q7, это Taurec, то есть работает прекрасно, особенно с новым форсункой механа, это форсунки нового образца, то есть там другие катушки немного, они еще быстрее стали, как бы более компактные, для монтажа удобные, то есть работает все прекрасно. Сейчас мы развернемся и Проедем бензин на том же участке дороги, чтобы мы могли оценить динамические характеристики на бензине автомобиля. Итак, так мы переводим в режим бензин автомобиль. И едем. Это был бензин. Начинаемся. Включаем режим газа. очень плавный подцилиндровый переход то есть, чтобы вообще не было никаких ощущений такого-то дискомфорта для автомобиля и для его владельца режим газ работает и едем то есть мы увидели что динамика автомобиля абсолютно идентична то есть на газе и на бензине потеря мощности не наблюдается работает правильно корректно вот. и то есть соответственно получаем экономию финансовую и не теряем мощность то есть одни как бы положительные преимущества в этом вопросе я думаю на сегодня достаточно Всем спасибо большое. Хочу напомнить, это был Таурех э, максимальной комплектации v842 FSI с системой stack 400 DPI. Спасибо за внимание.